Итак, ремонт усилителя Амфитон 002 гудит при включении. Давайте включим. Мы слышим вот такой гул. В данном случае, скорее всего, негодные вот эти емкости. Либо эти, либо эти. В моем случае это левый канал. Если вы слышите именно такой звук, то, скорее всего, это емкости. Если вместо гула идет мычание, либо же он жжет предохранители, то, скорее всего, неисправны выходные транзисторы. КТ-818, КТ-819. Менять можно только те, которые неисправны. Ну, я же буду менять все 4. Подтыкнул емкость. Давайте включим. Релюшка защелкнула. Гула нет. Лучше так не делать, но для видео, я думаю, стоит показать. Отцепим. Можно выключать.